Детский садик. Вторая смена. Привет! Уже 3 часа дня, пора будить детей. Октонавты, просыпайтесь! Пейзо, Квази, Шеллингтон, вы где? О, Маша, привет! А вот и мы. Твик, Барнакл, рада вас видеть! Давай посчитаем детей. 1, 2, 3, 4, 5. Все на месте, можно умываться. Ура! Ура! Кто следующий? Вперед, Твик! Какой ты смешной. Маша, ты можешь мне почистить зубы? С удовольствием, Барнакл. Зубы нужно чистить выметательными движениями сверху вниз и снизу вверх. Спасибо. Не за что. Ребята, вылезайте. Теперь вы все чистые, и мы можем начинать занятие. Чем будем заниматься, Маша? Шеллингтон, мы отправимся на рыбалку. Ура! Вперед! Ничего себе, как здесь красиво! Это точно! Устроим соревнование. Кто больше всех наловит рыбы? Ребята, у вас нет шансов! Тогда начинай, Квази. Хей, почему у меня не клюет? Не торопись, все будет. Ого! Тащи, тащи! Ой! Ой! Ого! Кто это? Квази, это краб. Ой! Похоже, ты его напугал. Моя очередь. Ловись, рыбка большая и маленькая. Барнакл, у тебя клюет. Какая огромная! Зеленая! Ура! Ура! Я тебя поздравляю. Хочу еще! Надеюсь, у тебя получится. Голубая! Тебе сегодня везет. Моя очередь! О, только закинул и сразу клюет. Ого! Черепаха! Бедная. Ребята, давайте ее отпустим. Она хорошая. Отличная идея, Квази.
Удачи! Ой, не хочу я больше ловить рыбу. Я тебя подменю. Ой, ребята, ребята! Похоже, попалось что-то крупное. Держите его, скорее! Ого-го-го-го-го! Ой, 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 ой! Стой! Ой, О нет, Шеллингтон! помогите! Ты где? Пора начинать спасательную операцию. Квази, поднимайся на борт. Мы все осмотрим. Барнакл, у тебя же есть скафандр. Да, я смогу посмотреть под водой. Супер! Ныряй! Будьте осторожны. Ничего не вижу. Вода мутная. Вся надежда на нашего капитана. Ой, вот он, вот он. Нашел. Плывите к берегу. Да, капитан. О, ребята, большое спасибо за помощь. Не за что. Вы работали как настоящая команда. Я вами горжусь. Шеллингтон, а что за рыба тебя утащила? Это был огромный осьминог. И вовсе я не огромный. Это же октопус. Зачем ты меня утащил? Я хотел поиграть с тобой. Поиграете немного позже. А сейчас пора ужинать. Маша, ты же ничего не приготовила. Мы пожарим рыбу, которую поймали. Ура! И сделаем это на костре. О, а вот и мангал. Смотрите, я нашел сухие ветки. Отлично! Получится рыба на гриле. Как вкусно пахнет. Потерпите, осталось немного. Готово! Приятного аппетита! Как вкусно! Маш, большое спасибо, все очень вкусно. Не за что. А теперь нам пора возвращаться в садик. За вами пришли родители. До завтра, Маша. Пока-пока. Я поплыву к себе. До встречи. Какой сегодня был чудесный день. До встречи. Пока-пока.